Привет, народ! Сейчас покажу, как появляется новая и новая работа от клиентов, которые ты получил, которых ты сделал первый раз качественно. Пример покажу небольшой. Вот нас вызвали клиенты. Упало здесь большое дерево, прям сюда, поломало пару секций. Мы приехали, сделали вот эту вот работу. То есть, что мы сделали? Мы восстановили ту секцию, палки какие-то, которые остались целые, мы их прикрутили обратно. И здесь мы уже новые купили. Пикеты, дверь. Ну, она не работает, ее просто надо установить, потому что здесь уже все засыпано, завалено, им не надо. Там участок такой вот, покажу вам. Короче, он не пользуется спросом. Старое поломанное дерево нам сказали скидать туда, потому что оно перегниет все. То есть здесь восстановили тоже заборы старых досок, все поставили, 3 трубайфора поменяли, короче. Ну, такая работа изи-пизи. В общем, вот эта работа нам обошлась $550. Плюс нас попросили вот такие мешки перетаскать, они там на входе стояли. Мы их тоже перетаскали там за полчаса, тоже $100. То есть вот вчера мы эту работу выполняли, $650 за несколько часов. И потом нас попросили помыть и покрасить вот этот вот дек. Ну, задний балкон заднего двора, короче. Сейчас покажу, в каком он состоянии. По ремонту он, на первый взгляд, не требует никакого вложения. Только помыть и покрасить. Вот он весь такой уже зацвел, загнил. Ну, не загнил, зацвел. Когда загнивает, мы уже меняем. То есть вот это мы сейчас все будем отмывать. Такой дек. Сейчас посмотрим, что будет из этого дека. Давайте посмотрим, как выглядит новый дек. Не новый, ё-моё. Как выглядит помытый дек пауэрвошем. То есть, прежде чем покрасить, надо помыть, чтобы краска хорошо держалась. Вот мы помыли, перила помыли, полы помыли. Вот такая красота. То, что было и то, что стало, это уже очевидно можно красить. Ну, красить, естественно, мы будем тогда, когда он высохнет. В общем, вот такая работка. Покраска тоже займет не слишком много времени. Может, немножко на часик подольше, чем помывка дека. Ну и цена другая, в принципе. За эту помывку дека мы взяли $500. Затрат 0. Делали 2 часа. Такая работа.
Вот мы помыли и отремонтировали дек. Ремонт заключался вот в этих 3 досках. И дек, который мы помыли, это вот это, вот это, вот это и вон то наверху. Нам пришлось вот этот аппарат через дом заносить туда, чтобы все это помыть. И за эту работу мы получим $1000. Сделали мы все это за 9, начали работать, сейчас 2 часа, считайте сами. Так, приехали вот чинить столб. Такие там хаусы стоят, здесь ограждения. Вот тут Самоделкино, он качается весь рукой. Самоделкино тут понавтыкали вот таких вот штупиков, чопиков, чтобы он не упал. В общем, тут надо делать раз столб и 2. Но хозяева почему-то тот не хотят делать только этот столб менять. И плюс покрасить вот этот вот дек. За покраску этого дека сказали, мойку не надо делать дека, просто покрасить $650, не учитывая материал. Ну, это в принципе неплохая цена, тут небольшой дек. Но сегодня мы будем заканчивать день вот этим столбом, потому что мы одну работу уже сделали, сейчас 2-я работа. Вон там флажки стоят желтенькие. Это значит, здесь есть какая-то линия, вот он, интернет проходит здесь. В Америке все по-простому, вот бросили, прикопали немножко опилками, землей закидали, и все работает годами. Этому проводу уже не 1-й год, так что вот он прям болтается. Такая простота по-американски. Ну, вот тут еще какой-то провод стоит, ого, смотри. Это, видать, старый интернет. Вот какой-то провод старый проходит, непонятно. Разрезали, бросили. В общем, такая вот работа. Сегодня у нас такая работка. Одна из работок. То есть две доски половых сгнило. Вон они гнилые валяются. Вот мы заменили уже, я заменил 16 фит каждая доска. И перила. 2 перилы гнилые надо поменять. Но они еще с такой подковыркой, не просто доска, а такая вот с такой вот штучкой. И с этой стороны, и с этой стороны. Короче, все перила с такой штучкой. Надо сделать, естественно, идентичные. Вот кто-то тут делал и не так, как везде. В общем, это вот такая вот штука, которая делает такие узоры. Вот она уже готова, вот готова, вот готова. И такая работа. Еще надо будет покрасить. Мы взяли краски, там подобрали в специальном магазине. Немножко литр краски. И такая работа стоит $500. 1,5 часа работы. Привет, народ! Сегодня хочу показать, у нас такая интересная работа. Вот такой забор. Вот это вот плохо закрывается, калитка. Там надо подкрутить, подделать. И вот мы отметили зеленым скотчем пикеты, которые нужно поменять, гнилые, уже подгнившие, снизу, сверху. То есть вот так вот отметили зеленым скотчем. Вот они, плохие пикеты, вот, которые вот разваливаются уже. Вот он уже все. В общем, их получилось обклеить, которые надо поменять, 45 штук. Плюс надо все покрасить. И вот эти щели, которые внизу, вот она внизу, здесь живет собака, надо законопатить. Купили тоже пикеты, только широкие. Это узкие пикеты, это широкие пикеты.
закопанопатить внизу. Так, что мы делаем для этой работы? Во-первых, таких пикетов не продают в магазинах, их надо вырезать самим. В общем, вот вы нарезали уже, вот заготовки, вот нарезали. Сейчас будем все красить. Красить на месте не будем, потому что это большая заморочка, промазывать там, чтобы нигде не капало. Вот мы постелили пакет, поставили пикеты, сейчас покрасим. Потом мелкие нарежем, дорежем, тоже покрасим. И приступим к работе, к замене, добавлению и регулировке и восстановлению забора. Не забора, а ворот. Такая работа на сегодня. Цену оглашу в конце. Ну все, мы закончили этот заборчик. Так, вот показываю, что мы сделали. Поменяли гнилые пикеты, по низу сделали, тоже закрыли щели все, чтобы собачка гуляла. И хозяева не переживали за нее. Сколько эта работа стоила? Ага. Эта работа стоила $1100. Материал плюс-минус $100. И сделали мы все это за 3 часа. Вот такая работа в Соединенных Штатах Америки.